Драгоценные, добрый день, рада вас всех видеть. Лен, слышно? Слышно, слышно, слышно. Отец, я благодарю Тебя за это время, которое мы проводим, разбирая Твое Слово. И мы просим, чтобы Ты дал откровение, еще больше и глубже, чтобы оно стало ясным, это Слово, и понятным. И благодарим Тебя за это. В Новом Завете есть новые постановления о крещении и постановление дано Иисусу о причастии. Во время Ветхого Завета евреи праздновали ветхозаветную Пасху. Была старозаветная Пасха, ее отмечали каждый год в одно и то же время. У Пасхи была определенная цель. Евреям нужно было вспомнить свое избавление из Египта. И Пасха дана была, чтобы праздновать. Был пасхальный ужин, когда дети Божьи, когда евреи вместе вкушали, и каждый элемент трапезы имел определенный смысл. Они должны были делать это до прихода Мессии. Многие евреи до сих пор празднуют, потому что они еще ждут прихода Мессии. Но мы знаем, что Мессия уже приходил, и для нас значение ветхозаветной Пасхи уже изменилось. Мессия наш, Иисус, где берет свое начало Пасха? Мы знаем, что были казни египетские, и Бог сказал фараону, чтобы отпустил свой народ. Но были казнь за казнью, и, наконец, Бог сказал Моисею, что я сделаю то, что заставит фараона отпустить мой народ, и пошлю ангела смерти, который пройдет по всей египетской земле. И перворожденный среди животных и людей погибнет по всему Египту, и фараон вас отпустит. Для сохранения жизни нужно было убить агнца и кровью агнца помазать косяки дверей для своего народа. И когда ангел пройдет и увидит кровь, ангел смерти будет знать, что здесь убивать нельзя, там, то есть где есть покрытие кровью. И где не было крови, там приходит суд. И от этого мы знаем, что название Пасха, Песах, то есть ангел проходил мимо или над. И где было покрытие кровью, там была защита. Мы же покрыты кровью Иисуса. И кровь Иисуса до сих пор защищает нас. Мы знаем, что когда проходила Пасха, евреи были в своих домах, происходил пасхальный, они принимали пасхальный ужин. Горькие травы, которые олицетворяли горькие годы, проведенные в Египте, ели агнца. И пока они совершали вот эту трапезу, и кровью были покрыты их дома, они были в безопасности. Когда они слышали, те, кто не принимал, и там, где крови не было, погибали первенцы все. И слышался везде плач и крик людей. И воспоминания об этом должны отмечать праздник Пасхи до прихода Мессии. Это было в Ветхом Завете. Но в Новом Завете, в Библии написано, что Иисус Христос стал нашим пасхальным агнцем. И кровь Иисуса покрывает косяки нашего сердца. И мы с вами под кровью Иисуса. И по этой причине мы сейчас не устраиваем пасхальный ужин, потому что Мессия приходил, и нам не нужно вспоминать. Мы взираем на крест. Иисус нам дал новое постановление в Новом Завете. Старозаветная Пасха заменяется причастием. Мы можем откроем Матфея 26. Если можно, на экран можно вывести.
И когда они ели, Иисус взял хлеб и, благодарив, преломил и, раздавая ученикам, сказал: «Примите, едите, сие есть тело мое». Он сказал «мое тело». То есть вот пришло постановление в Новом Завете, что когда он преломил хлеб и сел с учениками, раздал, принял и стали есть, он сказал, что это теперь тело мое. То есть мы не взираем больше. Он дал возможность не взирать и не смотреть на старое, на старое это время, что мы взираем на крест. Он говорит: я теперь пасхальный агнец. Мы видим, да, что это новое постановление в Новом Завете. И Иисус установил здесь причастие, которое заменило ветхозаветный ужин пасхальный. Пасха сама не исчезла, но трапеза больше не совершается, потому что Иисус уже стал нашим пасхальным агнцем. И церковь христианская уже не устраивает эти ужины. Нам дано причастие. Мы больше не смотрим на Египет, мы не смотрим на старое, мы смотрим на крест. И как раньше иудеи вспоминали избавление Египта, мы взираем на крест, как на момент своего избавления, благодаря крови. В 1 Коринфянам 11 написано, неоднократно Павел говорит: делайте, делайте это в мое воспоминание. И когда Иисус разломил хлеб и дал ученикам, он дал новое постановление. Вот это важно понять тоже в причастии, что новое постановление, где ветхозаветная Пасха заменена на причастие. Преломленный хлеб олицетворяет тело Иисуса, которое было преломлено. Преломление хлеба – это неотъемлемая часть причастия, олицетворяющая преломленное тело Иисуса. Когда мы ломаем хлеб, мы вспоминаем, как тело Иисуса было преломлено ради нас. В это время мы размышляем, вспоминаем все то, что было приобретено для нас на кресте. Когда мы кушаем хлеб, мы высвобождаем свою веру, и мы вбираем в себя все его обетования. То есть все то, что было приобретено Иисусом на кресте, кушая, вкушая его преломленное тело, мы вбираем в себя вместе с тем, как мы жуем это тело, вбираем все Божьи обетования, мы их принимаем в себя, мы высвобождаем веру, мы становимся частью Божьих обетований. В стихах в Матфея 27-28, но там же в Матфея тоже 26 глава, он говорит теперь о крови. «И, взяв чашу и благодарив, подал им, ученикам, и сказал: пейте из нее все, ибо сие есть кровь моя Нового Завета, за многих изливаемая во оставление грехов». Он взял чашу, подал и возблагодарив. Здесь мы тоже можем видеть, что причастие – это время благодарности. Когда мы берем чашу, мы благодарим за эту кровь, которая наделила завет силой и поставила на него печать. Кровь поставила печать на наши заветные отношения с Богом. Иисус сказал, что это новый завет в моей крови. Мы куплены ценой крови и уже не свои. В 1 Коринфянам 6:20 написано: «Ибо вы куплены дорогою ценою, посему прославляйте Бога и в телах ваших, и в душах ваших, которые суть Божьи». Была вот чудесная песня, Валентина Михайловна говорила, что мы прославляем Бога
и в телах наших, и в душах наших. Мы куплены дорогой ценою, и мы уже не свои, мы уже Божьи. Мы куплены дорогой ценой крови. И когда мы держим в руках эту чашу, мы понимаем, что это кровь, которой мы куплены, и мы больше себе не принадлежим. Мы можем сейчас все вместе сказать: я куплен кровью, я куплен кровью, дорогой кровью. Когда мы держим чашу, мы размышляем, что мы больше себе не принадлежим. Мы куплены дорогой ценой крови. И поэтому мы, когда мы пьем, мы прославляем и в своем теле, и в своем духе. Мы не свои, мы уже Божьи. Написано, да, так что мы уже суть Божья. Живем ли мы так? Живем ли мы так, как вот купленные, искупленные кровью? Вот мы можем просто задуматься, когда мы берем кровь Его. Живем мы так, как купленные Его драгоценной кровью? Живем ли мы так, чтобы наша жизнь прославляла Иисуса? Или ради своих удовольствий? Или доставляем радость Иисусу? И мы можем в это время тоже подумать и поразмыслить на своей жизни, и в сердце своем покаяться, если мы еще не живем, не отдали полностью всю свою жизнь и свои сферы жизни для Иисуса, понимая, что мы уже не свои, а куплены драгоценной ценой крови. Это кровь Нового Завета за многих изливаемая. Написано, да, что она за многих, вот в 28 стихе, кровь моя Нового Завета, за многих изливаемая во оставление грехов. То есть эта кровь изливается за каждого, кто призывает имя Иисуса. И также мы можем сказать, что причастие является пророческим обетованием о пришествии Иисуса. Пророческим обетованием о пришествии Иисуса. В причастии содержится пророчество. 29 стих, Матфея тоже 26, дальше. «Сказываю же вам, что отныне не буду пить от плода сего виноградного до того дня, когда буду пить с вами новое вино в царстве Отца моего». В этом стихе о чем говорится? Что не буду пить отныне. То есть пока я с вами в теле, он говорил ученикам, мы здесь с вами, да, вкушаем и пьем, но когда попадем в царство моего Отца, мы устроим праздничную трапезу. Иисус сейчас не здесь, но придет день, когда мы с Ним вместе сядем в царстве Отца и будем пить новое вино. Вот в 29 стихе сказано, что причастие – это также пророчество о том дне, что мы когда-то сядем вместе в царстве Отца и будем вкушать эту трапезу и новое вино вместе на небесах. И 1 Коринфянам 11 глава 23, где Павел говорит: «Ибо я от самого Господа принял то, что и вам передал, что Господь Иисус в ту ночь, в которую предан был, взял хлеб и, возблагодарив, преломил и сказал: примите, едите, сие есть тело мое, за вас ломимое, сие творите в мое воспоминание». Пасхальный ужин совершался раз в году. Мы можем причащаться столько, сколько мы хотим, приходить к нему близко и быть частью его обетований и вспоминать о нем. В церкви мы вот делаем раз в месяц причастие. И мы ждем, мы должны размышлять о теле. Когда мы едим и пьем, да, вот в 33 стихе: «Посему, братья мои, собираясь на вечерю, друг друга ждите». Мы ждем, мы вместе собираемся, мы ждем, и мы размышляем о теле Его,
Мы высвобождаем веру в это время. Мы не просто едим, мы вкушаем Божье обетование. И когда мы пьем чашу, мы вспоминаем, что мы куплены драгоценной кровью, и спрашиваем себе, в чем мы можем еще покаяться и изменить свою жизнь, и жить еще лучше и больше до Иисуса. И сейчас, если не если, а уже приготовлена наша Пасха, наш хлеб и наш сок приготовлен, мы благословляем сейчас это хлеб и верой, мацу, принимаем, что это тело ломимое за нас, за каждого. И когда мы сейчас будем вкушать, мы будем принимать, вспоминать о нем, о его ломимом теле, и будем становиться частью, высвобождаем веру и становиться частью его обетований. Мы понимаем, что тело было ломимо, чтобы мы обрели жизнь вечную. Мы ее имеем, потому что мы призвали имя Иисуса. Через это тело мы имеем жизнь вечную. Наши имена записаны на небесах. Мы имеем благословение, процветание, преуспевание. Мы в ломимом теле все исцеление принимаем, исцеление, исцеление взаимоотношений, исцеление нашего тела, целостность в духе, душе и теле. То есть мы причащаемся всем Божьим обетованиям, причащаемся к Божьей победе, потому что мы становимся частью Его тела. Мы провозглашаем, что мы часть Его тела и часть обетований, и мы принимаем Божье благоволение через принятие Его тела. И мы благословляем эту кровь и также провозглашаем, что это кровь Нового Завета, изливаемая в оставление грехов. И когда мы будем ее пить, мы будем вспоминать эту пролитую кровь, драгоценную, что мы под Божьей защитой находимся, под Божьей защитой, через Его кровь, которая течет в наших жилах, которая часть нашего ДНК, часть нашей победы. И то, что она нас очистила, омыла, оправдала нас. И мы теперь не свои, но мы Божьи, мы дети Божьи, и мы отделены для Него, для жизни, для Него и во имя Его. Вот если можно, если есть эту песню сейчас, вот хотела 1 или 2 куплета «Иисус святой помазанный», чтобы мы пока взяли каждый кусочек мацы, и каждый взял кусочек этой крови, просто в руках, пока мы держим, вот поклонимся, просто поклонимся, взглянем в свое сердце и приготовимся к причастию, если вот сейчас можно поставить эту песню. Спасибо. Я извиняюсь, не сказала сразу. Я хотела сказать, что вот пока идет песня, чтобы мы в сердцах своих поразмыслили над собой, над своей жизнью, покаялись, если в чем, возблагодарили и приготовились к причастию. Но уже вижу, вы уже свои поставили, съели, поставили свои стаканы. Я тогда уже закончу. Отец, мы благодарим Тебя за тело Иисуса, которое было преломлено за нас. И сейчас я хотела вот именно преломить его, но уже преломили, за Твое тело, которое было растерзано ради нас. Мы едим и сейчас верой вкушаем все Твои обетования и становимся частью Твоих обетований. Мы причащаемся и получаем все то, что было приобретено для нас на кресте. Мы все это принимаем. И вот сейчас думала принять, но может в следующий раз так получится. Отец, и мы пьем этот сок, Твою кровь, это Твоя святыня, и мы уже не свои, мы куплены драгоценной кровью, и мы еще раз подтверждаем, что куплены кровью и принадлежим Тебе во имя Иисуса. Вот. Аминь.
хочу поделиться посланием, которое я уже давно готовила. Пришло ко мне, я готовила, мне на сердце так было. И я это время готовила уже больше месяца. Я старалась придерживаться этого. Как у меня получилось. Называется «Как звучит голос Божий». Как звучит голос Божий. Каждый рожденный свыше человек может и должен слышать голос Бога, своего небесного Отца. А как Он говорит с нами? Я вот слушала Елену Авшаеву о том, как слышит голос Божий, как пророчествует, как звучит Его голос, и как мне возрастать в том, чтобы слышать голос небесного Папы. И Елена, она оснащает людей, чтобы слышать голос Божий, и чтобы приносить Божье Царство во все сферы их жизни и видеть, как Его Царство трансформирует все вокруг. И одним из величайших преимуществ нашего спасения является слышание того, как Бог обращается лично ко мне, лично к вам, каждому. И научиться четко различать голос Бога – это бесценно. Иногда нам просто нужно узнать правду о себе, о нашей ситуации. И тогда мы получаем покой и свободу, которые нам так нужны. В книге Иеремия 33, ну все знают это, я зачитываю, Бог говорит: «Позови ко мне, и я отвечу тебе, покажу тебе великое и недоступное, чего ты не знаешь». Иисус также напоминает нам в Евангелии от Матфея 4:4, что мы живы всяким словом, исходящим из уст Господних. Именно поэтому мы жаждем услышать Его голос. Это ведь того стоит. А как это сделать? Мы спрашиваем Его, разговариваем с Ним, молимся к Нему. Но в ответ тишина. Мы не слышим? Я не слышала. И чтобы услышать Божий голос, мы должны знать Его. Если хотим узнать голос Божий, то должны каждый день проводить время с Ним. И чем больше времени мы проводим наедине с Богом и Его Словом, тем легче будем узнавать Его голос. Вот мы должны настолько близко знакомы с Божьим Словом быть, чтобы, когда Бог обратится к нам или поведет нас, нам было ясно, что это Бог. Бог может говорить к людям слышимо, но в основном Он обращается через свое Слово. Иногда также при помощи Святого Духа к нашей совести, через обстоятельства и через других людей, через желание что-то сказать, что-то сделать. Например, финансово благословить. Вот Филиппийцам 2:3 написано: «Потому что это сам Бог совершает в нас работу, побуждая в нас и желание, и действия согласно своей воле». Бог не закончил говорить, написав Библию. Бог не закончил говорить через ветхозаветных пророков. Бог все еще говорит с нами. И Он желает говорить с нами. Он Бог общения. Он создал нас для общения. Ему нравится этот образ, по которому Он создал нас. Аминь. Евангелие от Иоанна 10:27 утверждает, что овцы мои слушаются голоса моего. И я знаю их, и они идут за мною. Здесь не говорится, что они будут слышать когда-то этот голос, в конце концов научатся. А написано, что они уже слышат его. Я так думала, как же так, если не слышу, ну как же слышать? Господь говорит, что слышит. И вот это слово утверждает и говорит мне, что я, как его народ, как человек его паствы, я уже слышу голос его. Да как же он звучит-то, голос Божий? А его голос часто звучит, как твой собственный голос. Он будет звучать, как твои собственные мысли, твои внутренние побуждения, потому что Бог-то поселился в тебе и во мне. Бог-то внутри
Он внутри нас. И теперь желания твоего сердца, они Божьи желания. Твои мысли, они Божьи мысли. Ну просто я не напрягаюсь и спрашиваю Господа каждый раз: Господь, от Тебя эти желания или это мои собственные? Чтобы убедиться. Его голос никогда не звучит осуждающе. Это первое, что мы должны усвоить, что Бог никогда не осуждает нас. Как узнать голос Бога? Этот вопрос задавался множеством людей на протяжении столетий. И Самуил слышал голос Божий, но не мог узнать его, пока не был научен Илием. Вот Первое Царствие, прочитаем. 3. Первое Царство 3, с 1 по 10. Отрок Самуил служил Господу при Илии, и слово Господне было редко в те дни. Видения были нечасты. И было в то время, когда Илий лежал на своем месте, глаза же его начали смежаться, и он не мог видеть. И светильник Божий еще не погас, и Самуил лежал в храме Господнем, где ковчег Божий. Позвал Господь к Самуилу. И он отвечал: вот я. И побежал к Илии и сказал: вот я, ты звал меня? Но тот сказал: я не звал тебя, пойди назад, ложись. И он пошел и лег. Но Господь другой раз возвал к Самуилу. Он опять встал и пришел к Илию вторично и сказал: вот я, ты звал меня? Но тот сказал: а не звал я тебя, сын мой, пойди назад, ложись. Самуил еще не знал тогда голоса Господа, и еще не открывалось ему слово Господне. И возвал Господь к Самуилу еще в 3-й раз. Он встал, пришел к Илии и сказал: вот я, ты звал меня? Тогда понял Илия, что Господь зовет отрока. И сказал Илии Самуилу: пойди назад, ты ложись. И когда зовущий позовет тебя, ты скажи, говори Господу, ибо слышит раб твой. Пошел Самуил и лег на месте своем. Пришел Господь и стал, и возвал, как в тот и другой раз: Самуил, Самуил. И сказал Самуил: говори Господи, ибо слышит раб твой. Вот Гедеон получил вообще физическое откровение от Бога, но настолько усомнился в этом, что попросил о знамении, и не однажды, а целых 3 раза. Я зачитаю этот первый раз, Судей 6, 17-21 стих. Гедеон сказал ему: вот если я обрел благодать перед очами твоими, вот то сделай мне знамение, что ты говоришь со мною. И не уходи отсюда, доколе я не приду к тебе, и не принесу дара моего, и не предложу тебе. Бог сказал: я останусь до возвращения твоего. Иди уже. Гедеон пошел, приготовил козленка и опресноков из ефы муки. Мясо положил в корзину, а похлебку влил в горшок и принес к нему под дуб и предложил. И сказал ему ангел Божий: возьми мясо и опресноки и положи вот на сей камень и вылей похлебку. Он так и сделал. Ангел Господень простер конец жезла, который был в руке его, прикоснулся к мясу и опреснокам, и вышел огонь из огня, и поел мясо и опресноки. И ангел Господень скрылся от глаз его. Но он еще потом шерстью предложил Господу. И когда мы слышим голос Божий, как мы можем узнать, что говорит именно Он? Прежде всего, мы имеем то, чего у Гедеона и Самуила не было. Мы имеем полную Библию, вдохновенное Слово Божье, которое можем читать, изучать и обдумывать. Потому что все Писание богодухновенно и полезно для научения, для обличения, для исправления, для наставления в праведности. Да будет совершен Божий человек ко всякому доброму делу приготовлен. Это 2 Тимофея 3, 16-17 стих. Может быть, у вас есть вот вопросы по отдельным моментам и решениям вашей жизни. Но смотрите, что говорит об этом Библия. Бог никогда не приведет вас к
тому, что противоречит его учению или обетованию в Священном Писании. Помним эту историю, как двое шли из Емауса. Иисус шел и говорил с ними. Разговаривали, они пришли в дом, и когда он возлежал с ними, то, взяв хлеб преломил и подал им. Тогда открылись у них глаза, они узнали его, но он стал невидим для них в это время. И они сказали друг другу: а не горело ли в нас сердце наше, когда он говорил нам на дороге, когда изъяснял нам Писание? Они же чувствовали, что это Бог. И где-то внутри мы понимаем, да, это от Бога. Каждый из нас все равно понимает, что это от Бога. И мы должны развивать эту духовную чувствительность, потому что это жизненно необходимо. Потому что мы часто слышим голос врага через верующих людей. Всякий раз, когда мы говорим обвинение в адрес кого-то, осуждение в адрес кого-то, то мы говорим голосом врага. Попросите Бога показать это. Господь, просто сказать: я не знал, я думал, что поступаю справедливо и правильно, с нашей точки зрения. Как я могу узнать голос Божий? Иисус говорит: овцы мои слышат мой голос. Овцы Иисуса — это его последователи или ученики. Иисус наш главный пастырь. Мы слушаем его голос. Узнавая голос Иисуса в Библии, изучая его учение, применяя эти учения в своей жизни. Бог говорит через написанное Слово Божье. Писание говорит, что Иисус – живое Слово. Библия, она становится живая для нас, когда есть отношения с Богом. Писание говорит, что Слово Божье – это Иисус. Оно ходило с нами, оно обитало с нами, оно было среди нас. Оно живое Слово Божье. Мы были созданы для того, чтобы слышать Бога. Да, Господь, Ты создал нас для взаимоотношений с Тобой. Да, Господь, я верю. Но на самом деле я не знала, как говорить с Ним, как слышать. У меня еще не так давно была односторонняя связь. Молюсь себе. У меня были молитвы такие заученные. Они не шли из сердца. Они не шли из самого сердца. У меня просто не было диалога с Богом. Я говорила как бы в пустоту. И не слышала ответа. А Бог напоминал мне этот стих из Иоанна 10:27, что мои овцы слышат мой голос. Господь, я вас понимаю, но как? Я не знаю, как слышать его. Это мое такое переживание. И как же мы слышим все-таки голос Божий? А Бог говорит разными путями. Но самый главный путь – это Писание. Бывает, что какое-то место из Писания выделяется, для меня так бывает часто, и я чувствую, что оно задевает мое сердце. Это Бог обращает это внимание на этот стих, потому что Он хочет говорить со мной. А еще Бог часто говорит через наши мысли. Мы можем доверять Ему, если будем убеждены, что в нас живет сам Бог. 1 Коринфянам 3:16 говорит: разве не знаете, что вы храм Божий, и Дух Божий живет в вас? Галатам 2:20 написано: и уже не я живу, но живет во мне Христос. Это все истина. Итак, Бог живет во мне, и я в это верю. Что это значит? Что такое значит? А это значит, что во мне живут Его мысли, во мне живут Его желания, во мне живут Его хотения. И также есть путь, когда Бог говорит через сны, через видение. Бог дал нам еще воображение. Писание говорит, что мы созданы по образу и подобию Бога. Мы чудно сотворены. И когда мы приняли спасение, мы стали новым творением.
Вот 2 Коринфянам 5:17 говорит: Итак, кто во Христе, тот новая тварь. Древнее прошло, теперь все новое. Слава Богу, я новое творение. А это значит, что Бог может использовать мое воображение, чтобы рисовать свои картины, то, что я не вижу своими физическими глазами. В моем воображении я могу видеть Бога. Я общаюсь с Ним. Его язык – это не просто человеческий язык. Это все, что вокруг нас. Это прекрасно. Он может использовать любых людей. И в Писании есть пример, как Бог использовал даже ослицу, чтобы говорить. Он говорит через танцы, через песни. Бог говорит, да, Бог говорит разными путями. И мы не должны ограничивать его и говорить, что вот этот неправильный, этот неправильный. А Бог может использовать все, что угодно, чтобы говорить. А Бог говорит нам. Он говорит с нами. Он не просто говорит, а Он все время говорит. Только мы не слышим. А Он все время говорит. И каждый день, да, Бог говорит нам. Да, Он Бог говорящий. Он Бог слышащий, да, Господь, слава Богу, Он живой Господь. И каждый день Бог говорит нам через числа, которые повторяются, которые мы видим на знаках, на машинах, на автобусах. Я такие вот замечаю, одинаковые, когда Бог приветствует меня, Господь, спасибо, слава Богу, даже если они там никуда не приходят, ничего не говорят. Но одинаковые. 4, 4, 4, 5, 5, 5, 3, 3, 3. Ну, сейчас бывает по 4 цифры. Так, и Бог говорит нам через имена, через песни, которые крутятся у нас в голове, через ленту новостей даже, через название фильмов, журналов, книги, фотографий, чтобы мы не взяли. Через все может Господь, да. Бог говорит через растения, через птицу, ну, птицу на дереве. Смотришь, и правда, такая она красивая. Что-то она говорит, там, щебечет, которая делает что-то такое, ну, необычное. Даже чтение Библии может стать знаком того, что Бог говорит с нами, даже чаще всего. Бог говорит разными способами. 2 Коринфянам 6:16. Ведь мы храм живого Бога, так как Бог сказал о нас. Я вселюсь в них и буду ходить среди них. Я буду их Богом, а они будут моим народом. Это желание Бога, это Его желание. Начиная с ветхозаветных времен, Отец всегда хотел вернуть своих детей к себе. Итак, мы храм Божий. Бог вселился в нас. Он ходил в нас, ходит в нас сейчас. Он действует через нас. Он проявляет свою любовь, милость, благодать, силу и славу через нас. Мы Его народ, мы Его семья. Благодарение Богу за эту честь. Мы можем слышать голос Бога. Вместо того, чтобы пробираться по жизни на ощупь, мы можем обладать мудростью Божьего водительства и Его защитой. Иисус Христос вот несколько сделал радикальных утверждений по поводу слышания голоса Бога в Иоанна 10, 3, 5. Смотрите вот это. Он говорил о себе как о пастыре овец, как о единственном входе в овчарню. Говорит, ему предверник отворяет, и овцы слушаются голоса его, и он зовет своих овец по имени и выводит их. Когда мы говорим о голосе Божьем, то он всегда несет нам ободрение, вдохновение. И мы верим, что голос Божий, он ведет нас в Его присутствие и поднимает нас выше. Добрый голос Отца, он не обвиняет. Он обличает, но не обвиняет. Он не приносит осуждения, он не приносит унижения, он не приносит стыд. Он приносит свое отцовское признание, свою любовь. И он делает нас все больше похожими на Иисуса Христа. Для меня всегда голос Божий звучит как
ободрение, вдохновение, такая радость. 1 Иоанна 3,24 говорит: «Любимые, не каждому духу верьте, но проверяйте, от Бога ли эти духи, мысли, потому что много лжепророков пришло в мир». Все нужно проверять. Давайте зададимся вопросом, какой голос мы слушаем сегодня? Является ли он голосом любящего Отца? Или же мы слушаем голос обвинителя, голос осуждения, голос, который унижает людей? Потому что это тоже голос, который звучит внутри нас. Это не Божий голос. Любой голос мы проверяем, как он звучит. Поэтому спрашивайте Бога, как звучит его голос. Бывает такая едва уловимая мысль, и Бог проговорил. А вот услышала я или нет, это уже мои проблемы. Бог обращается с нами через мысли. Это просто новый уровень общения и отношений. Часто бывает, мысль промелькнула, но я не обратила внимания. Через минуту начинаю сетовать, что Бог ведь говорил, говорил же ты мне, Господь, и я ведь не послушалась. Но уже поздно. Это бывают какие-то мелочи. Например, едешь куда-нибудь, пролетела мысль что-то взять с собой. Отъехала, поняла, что придется вернуться. Говорила. Потом вспоминаю, так часто бывает, что ты... Да. А ведь Бог говорил сразу взять. Часто прошу Святого Духа напомнить мне то или иное. И когда нет возможности записать, я вот знаю, что забуду. Память-то у меня хорошая, но он забывает. Он все время напоминает. А память претензий нет, она хорошая. Часто прошу Бога мудрости или совета. И он звучит как человеческий, только не снаружи, а внутри меня. Обыкновенно, чтобы я понимала. Общение с Господом – это не вопрос выбора, а это жизненная необходимость. Так что приходите в Божье присутствие, и Святой Дух укрепит вас и наполнит силой. И вы тогда словно оживете, почувствуете прилив сил, бодрости и энергии. И любое дело будет вам по плечу. А сейчас, драгоценные, мы практическое занятие проведем, где мы будем говорить с Богом, слышать Его ответ. Вот разобьемся на группу по 3 человека, наверное, 3 и 3, да, хорошо, по 3 человека, и будем друг другу задавать по очереди вопрос, что Господь говорит об этом человеке. Что говорит Олег, что говорит там Валентина Михайловна, каждый что говорит, и каждый друг другу послужит. Да, я благословляю вас, драгоценные Господь, высвобождаю эту Божью благодать, чтобы услышать голос Божий, чтобы узнавать Его. Будьте благословенны, мои хорошие. Спасибо, слава Богу.